Подожгли ее тут немного. Это она еще без дверки так работает. Дыма вообще ни капли нет. Все туда. Видно, как пламя туда летит. Хорошо горит. Разжечь-то мы ее попробовали, все топится нормально. Сейчас вот дымоход покажу. Вот так мы тут прошли, утеплили внутри, вернули. Ну, это скотчем фольгированным, точнее, как он, алюминиевый скотч. Мы им обмотались, закрепились, а потом еще лентой перфорированной так замотали это все. То есть вата это никуда не слезет. Все, вся дырка заделана ватой базальтовой. Вот она у нас труба подачи воздуха, приточка. Сейчас мы ее еще картоном базальтовым обмотаем все, чтобы она не грелась потом. Внутри как бы замкнутое помещение будет. Все. Вот он у нас дымоход пошел. Тут уже все потухло. Ну вот и все. У нас последний ярус уже начался. Так, немножко пошоркал, почистил ее. Останется потом марафет навести, то есть почистить еще немножко, дверь установить. И ну вот это вот осталось сейчас сверху заложить. Задвижки крепиться и ну, дверь в любом случае демонтировать будут еще, когда штукатурка будет делаться. Нам осталось сейчас там уголок, где лестница, пройти и все. А так, на данный момент уже практически все доделано. Дымоход готов. Тут, конечно, кто его вырезал, чуть-чуть ошиблись размерами. Труба была, ну, как бы критично, да ничего уже нет, но штукатурка будет сложнее теперь. Что поделаешь-то? Что сделано, то сделано уже. Ну, а наша работа уже тут близится к концу. Ну вот и все, мы закончили. Камин готов. Ну, черновой блок полностью он готов. Дверь закрепили. Закрепили ее. Дверь-то саму обратно мы на те же крепления, которые есть. Вот стекло закреплено всего лишь вот на такие вот маленькие железки. 4 их всего для такого большого стекла. Но мы сделали по-другому, полностью герметиком термостойким прошли по всему периметру. Чуть вылез, надо еще подмыть. И приклеили его. Все сейчас засохнет, то есть никакого подсоса через стекло не будет. Осталась только штукатурка декоративная. Что самое интересное, задвижки пока не будем крепить. Потому что потом не получится сделать. Ну, обходить их неудобно будет. Сейчас их можно будет открутить, немножко высунуть, а потом уже на штукатурку закрепить. Сейчас буду растопку производить нормальную. В прошлый раз получилось, ну, мешки мы только жгли, проверили. А сейчас уже нормально затоплю. Растопили. Даже на холодную, то есть пока мы ее растапливали, дров сухих мы не нашли, как обычно. Растопили мы сырыми дровами. Дыма не было ни капли вообще. Дымления нет вообще никакого. Работает он отлично.
Дверка закрывается, там приточкой можно регулировать потом дальше все. Ну, в принципе, у нас на этом все. Работу мы свою выполнили. Да, пусть это на данный момент не особо-то и красиво, но на то он и черновый вариант. Главное, внутренняя часть сделана все так, как нужно, а снаружи это просто формы, которые нужно потом будет еще дальше уже штукатуркой обрабатывать. Дымоход там нужно будет утеплить, потом сеткой укреплять это все, чтобы штукатурка потом лечь могла. На этом у меня все. Всем спасибо, всем пока. Обязательно лайк, комментарий, дизлайк, если кому-то может не понравилось. Всем пока.